Привет! Это второй день, посвященный самооценке общения без разговоров. Ты можешь уже сейчас начать простукивать по ключице или по разным точкам, потому что когда мы даже просто обсуждаем что-то, хорошо бы уже начать вычищать, вытряхивать. Сегодня мы пойдем дальше и затронем идею, вернее, способ заботы о себе как контроль. Вчера мы говорили про страх того, что все будет по стандартам любви, которые есть в моем сердце, если я кого-то к себе подпущу. И вот появляется рядом со мной пингвин. То есть, просто кто-то, да, человек. В данном случае, если говорить про пингвина, то пингвин не будет ничего делать лишнего вообще. Но когда рядом со мной появляется пингвин, я начинаю испытывать страх, что этот пингвин будет вести себя по неким стандартам, которые у меня есть в сердце. То есть я проецирую на него некие ожидания, что он будет делать что-то плохое или что он будет делать что-то хорошее. И как бы боюсь приближаться или боюсь сближения с ним. И я начинаю его контролировать. Так вот, контроль других людей и контроль себя, контроль некой идеальной маски, идеального образа себя перед другим человеком нужен нам для того, чтобы не получилось то, что я уже вот здесь вот в сердце предчувствую по неким своим стандартам любви. То есть на мой вот этот эмоциональный центр, на сердце намотаны какие-то эмоции, какие-то трансы эмоциональные. И исходя из этих трансов, исходя из этих эмоций, я начинаю предчувствовать, что что-то случится плохое, что как-то пойдет так или как-то пойдет вот так. И сверху этого я начинаю контролировать себя или кого-то другого. И в итоге все равно все складывается так, как намотано на мое сердце. И как только я отпускаю контроль, сразу же происходит то, что вот здесь. Очень многие люди используют вообще знания о психологии, о каких-то принципах психики для того, чтобы контролировать себя или контролировать других, чтобы как-то манипулировать собой или манипулировать другими. Но по сути это как бы вообще не путь EFT. Мы наоборот будем освобождаться от вот этих стандартов любви, будем просыпаться от этих трансов, будем вытряхивать все эти предчувствия и естественным образом мы будем отпускать контроль. То есть мы даже не собираемся прям специально отпускать контроль. Мы будем освобождать наше сердце от вот этих всех эмоций, и тогда нам просто будет не нужно контролировать, потому что все и так хорошо складывается. Представляется ли тебе коннект с кем-то? Можешь, кстати, продолжить прорабатывать те же самые отношения с другим человеком, с тем же самым человеком, кого ты прорабатывала в прошлый раз. Измерь сейчас страх, что этот человек начнет любить тебя как-то неправильно. Или, может быть, тебе хочется контролировать кого-то. Ты прям ощущаешь, что сейчас тебе хочется кого-то проконтролировать. И измерь силу вот этого страха, что что-то случится от 0 до 10. 0 это значит, что ты полностью освобождаешься от этого страха, а 10 это значит, что у тебя рисуется ярко очень какая-то картинка страшная, которую ты хочешь предотвратить, ты хочешь проконтролировать, чтобы не случилось что-то ужасное. Или ты хочешь к какому-то результату прийти, хочешь проконтролировать. Вот это ощущение контроля, основанное на страхе, измерь его от 0 до 10. И положи руки на грудь, сделай несколько глубоких вдохов-выдохов. И простукивай по ребру ладони. Хотя я испытываю этот страх, который толкает меня кого-то контролировать, я все равно глубоко и полностью люблю и принимаю себя. Хотя я испытываю этот страх, который толкает меня кого-то контролировать,
Я все равно глубоко и полностью люблю и принимаю себя. Хотя испытываю этот страх, который толкает меня кого-то контролировать. Я пытаюсь контролировать себя или кого-то, чтобы о себе позаботиться. Чтобы позаботиться о нем или о ней. Потому что контроль – это любовь. И весь этот страх – это любовь. По крайней мере, вот как это ощущается. И сейчас я признаю весь этот страх и контроль. И с благодарностью за заботу позволяю себе это отпустить. Хотя я, может, еще испытываю страх, который толкает меня контролировать. Я все равно глубоко и полностью люблю и прощаю и принимаю себя и всех, кто с этим связан. Поначалу брови весь этот страх, глаза, который толкает меня контролировать. Под глазом, чтобы не случилось. Под носом, как я предчувствую это в своем сердце. Подбородок, я забочусь о себе контролем. Ключица, я чувствую весь этот страх. Под рукой, мне страшно. Макушка, что случится то, что я предвижу. Челброи, случится то, что я создаю. Глаза, этими эмоциями в своем сердце. По глазам, этими привычными эмоциями. Под носом, в моей лимбической системе. Подбородок, в моем эмоциональном теле. Ключица, мне страшно все это. Под рукой, что я создаю. Макушка, я признаю свой контроль. Начало брови, может получится своими словами или действиями. Глаза, сдержать то, что я создаю в сердце своем. Под глазом, и я позволяю себе увидеть. Под носом, что сердце сильнее. Подбородок, и, к счастью, сердце – это любовь. Читься, вот как я люблю себя. Под рукой, и потом боюсь своей собственной любви. Макушка, и подожди-ка. Начало брови, я же могу любить себя лучше.
Глаза, я отпускаю все эти эмоции. По глазам я просыпаюсь ото всех этих ощущений. Под носом я вытряхиваю такую любовь. Подбородок я вытряхиваю из своего сердца эти стандарты любви. Ключица и позволяю себе отпустить контроль. Под рукой, потому что я люблю себя все лучше и лучше. Макушка, я отпускаю контроль. Начало бровей позволяю себе видеть. Глаза, вот что в моем сердце. По глазам, вот как я люблю себя. Под носом и страшно кого-то подпускать к себе. Подбородок, страшно. Чувствуется, что он будет любить меня. Под рукой по моим стандартам любви. Макушка, и никакие действия, и слова, и контроль. Начало брови не помешают ему любить меня. Глаза, и это хорошая новость. Под глазом, поэтому я отпускаю контроль. Под носом я отпускаю любой страх. Подбородок и просто освобождаю свое сердце. Птица от любых негативных стандартов любви. Под рукой я освобождаюсь. Одной рукой по макушке, другой по сердцу. Больше мне хорошей любви. Начало брови, больше мне настоящей любви. Глаза, больше мне искренней любви. Под глазом я с благодарностью ее принимаю. Под носом вытряхивая из своего сердца. Подбородок, любые стандарты любви. Чувства, которые мешают получать больше любви. Под рукой, больше мне настоящей любви. По большому пальцу, и больше мне знаний про настоящую любовь. По указательному, больше мне божественных знаний про любовь. По среднему пальцу, больше мне глубоких настоящих знаний про любовь. По безымянному, больше мне веры в любовь. По мизинцу, больше мне чудес любви. По ребру ладони я открываюсь к тому, чтобы их видеть.
Положи руки на грудь, сделай несколько глубоких вдохов-выдохов. Мы постепенно стряхиваем вот эти защитные механизмы, страх, что люди тебе покажут, как ты любишь себя, потом вот этот вот контроль, чтобы проработать, собственно, сами эти стандарты любви, чтобы их достать. И когда мы их проработаем и откроем свое сердце, то контролировать и не подпускать и бояться нам будет просто не нужно. То есть мы не будем специально избавлять, сильно зацикливаться на том, чтобы избавиться от страха, плохих каких-то событий, отношений или избавляться от контроля. Мы сразу пойдем глубже. И уже потом этот контроль и страх отвалится сам. И у меня для тебя очень хорошая новость. Я перехожу на другую платформу принятия платежей, на JustClick. Это платформа очень известная, наверняка ты про нее знаешь. И я делаю партнерку. То есть все и любые курсы, которые ты видишь на моем сайте pavelpozdnyakov.ru, ты сможешь рекомендовать и продавать. И я буду отдельно проводить обучение. То есть я запишу отдельно видос о том, как можно тебе, вот просто имея какую-то базу подписчиков у тебя ВКонтакте, в Фейсбуке или еще где-то, рекомендовать эти курсы. И буквально все, что тебе будет нужно сделать, это написать какую-то историю, то есть что у тебя поменялось, и прикрепить ссылку на мой сайт. И дальше человек переходит на сайт, на вот этот pavelpozdnyakov.ru, что-то покупает, может быть, ничего не покупает, но он просто попал на сайт, и он стал известен, что он пришел от тебя, и когда он что-то покупает, тот же самый курс, то это будет, например, 50%. То есть, например, курс стоит 6 тысяч рублей, человек купил, 3000 идет тебе, 3000 мне. Я знаю, что очень много людей меня рекомендуют просто так, и там друзья друзьям рассказывают, и поэтому в качестве такой благодарности и развития всей этой темы я решил сделать эту партнерку. Мне уже давно об этом говорили. Мой коллега Герус Александр, который в Москве, он тоже делает партнерку. Я решил тоже делать партнерку. Все мы будем делать партнерки, все будем поднимать бабло. Вот, ты в том числе. И поэтому, если ты просто проходишь вот этот марафон и будешь дальше проходить платную его часть, поверь, это будет очень крутой марафон, потому что каждый марафон, мой следующий, он интереснее и круче предыдущего, мне, по крайней мере, так кажется. И тебе будет очень легко написать отзыв и историю о том, как поменялись особенно отношения, особенно какие-то моменты, которые просто на виду, которые легко измерить. Написать историю, прикрепить туда ссылку на вот этот марафон, либо просто на мой сайт, где человек куда перейдет, но будет просто дальше простукивать, что-то делать, и потом купит не сразу, в любом случае тебе деньги придут. Поэтому сейчас очень крутая для тебя возможность пройти этот марафон за минимальные деньги, там всего за 4000 рублей, если сейчас ты смотришь это не совсем в записи, а как раз в момент, когда я выкладываю эти видео. И потом написать крутой отзыв и дальше заработать даже на своей истории успеха. И еще один момент, то есть это очень мощный бонус для тебя, что ты можешь потом еще и рекомендовать этот курс. Еще такой момент, мне уже пошли оплаты от людей, которые хотят уже вписываются в платное продолжение, хоть я еще и не доделал бесплатные, но это мои постоянные, скажем так, марафонщики, которые во всех марафонах. Для первых 20 из вот этих людей, кто уже заплатил, вы в этой 20-ке на момент записи этого видео, и еще сколько-то людей, пока не наберется первые 20 оплативших марафон по ссылке в описании под этим видео, по ссылке, через которую ты подписалась на этот марафон, оплачивай марафон, продолжение, и первым 20 я сделаю очень крутой бонус. Вы можете написать мне, выбрать и сказать, что вы еще хотите получить еще какой-то курс
Это может быть деньги за пределами убеждений, любовь за пределами убеждений, там любой другой мой марафон, первый из 3, который вы не купили, и я вам его вышлю. То есть, покупая сейчас в эти 5 дней и будучи в первой 20-ке, вы получаете от меня любой еще дополнительный какой-то продукт, который вы не купили. Это такой мой еще большой подарок. Ну и помимо этого, если вы участвуете в живом таппинге с Брэдом Йейтсом в конце августа, то вообще вы даже не за 4000 можете купить, а за 2 вот этот марафон. Короче, в описании под этим видео переходи по ссылке и покупай платное продолжение. Ну, а впереди у нас еще 3 дня. Спасибо, увидимся. Пиши отчет, как у тебя там было до, после. Измерь число, напиши отчет, что у тебя всплывало. Спасибо, до следующего дня.